Я пришел к вам, чтобы вы мне помогли разобраться с проблемой, которая не может разобраться даже на второй день, на протяжении 10 месяцев. Проблема а заключается в следующем. это криминальное положение, а, счет а, на невыполнения моей колышной дружины решения о суда. Побачили а, мы а, нашим общим сыном. Десять месяцев назад а, моя лучшая жена исчезла. То есть никто ее найти не может до сих пор, по сей день. Вот. Милиция не отписывается всячески, что э, они, э, ну как бы пишут мне, что это криминальное проваджение, меня будут информовать и так далее. Но при этом ничего не делать. Э, вот этой переписки уже материалы справа больше 300 страниц. Э, при этом за 10 месяцев органы милиции так и не установили, где ребенок. То есть его нет просто 10 месяцев. Не установили, где его мама, которая нарушает 10 месяцев решение суда. Я э, не с этим вопросом обращался к начальнику следственного отдела, я могу ошибаться, э -э по поводу должности снегу, такая фамилия. А вот, на что он мне сказал, что э значит, он не будет загадывать пустые кастрюли, вот до полной петли клянусь, я э не буду загадывать пустые кастрюли и тратить бензин на Рошукову Дии. Это было больше, чем полгода назад. Э -э материал справа находится у Славачевского Алексей Николаевич следователь Дарвинского отдела, который э, также, я думаю, по указу э, своего начальника Снегура э, не подает прозы ни ребенка, ни не его мать, э, не доносит срочно э, и, в принципе, заговорит ничего не родился, То есть идет только активная переписка, его вот. Я неоднократно обращался в Дарвинское РОВД э, заявлениями о том, что э, мать э, избивала своего ребенка также чужих детей его приводу не говорили криминально в Вашингтонский районе Есть сюда выдачная экспортиза, скидки и их Тем не менее, мне вот господин, я так понимаю, участковый Тарасюк, ООО, буквально две недели назад отписал, что в ходе проверки было установлено еще факт, что, будь я кого насыскал, на обыденную выкладанную заявку моей, кого-то из церкви начать не слышал ни Возникает вопрос, какая проверка была в отсутствии ребенка и матери, что за проверка, что за отписка. Ну логично, есть месяцы в игре нет, и есть э, официальные ответы э, Даниского управления вот, за декабрь месяц, э, что э, данные особы за местом проживания не проживают, не установлены. Не установлены, вот это только сотая часть бумаг, которые просто принес разобраться в этой ситуации. И дальность первого дверь только продолжает отписываться, что э, идет там, активная проверка чего-то так и так далее. Но ребенка нет. Вот действительно нет ни матери, ни ребенка. То есть человека не могут привлечь за э, нарушение э, решения комиссионного суда, которое никто не отменял, и не могут установить где ребенок.

детей вас не интересует. Маленький, семилетний ребенок. Может, ну, просто детей меня не интересует. Да, а ну, вы же обратно говорите. Чтобы я к вам не обращался. Вам поясню. Помогите. Шановный, вам <связано> поясню. Заяву вас вечер, я приходил на прямую часы, когда принимаю первый заступ начальника главного управления. Там есть пенсионеры, которые позвут его, он вас особо из того приймет, потому а что если будет Олег Анатольевич Спиртар, то он будет убивать ваши интересы. Особо він разбирается в кримінальному провадженні, и вам було тормозовано відповідь. Чи правомірно шукають, чи не шукають, що кримінальне провадження. Слідчим може розібратися, який керівник слідчого підрозділу. Інші працівники займають, чи прокуратура може виконати кримінальне і не дати вам відповідь. Це втручання з мого боку, коли да? дивіться за кримінального процесуального кодекса. Понятно, не вам на помощь А что вы Я що, вам.

Тому вам не как що підійтите с заявой и ви як самива личчи наше униз, берег из наших що Ваше позитивно питання. Зумієте? Я не сможу вам запитати. А він я думаю, ну я не знаю. Хорошо, что вы я не можу времени, можно подойти. Все данные, куда мне пойти, куди ви напошили. Куда пошли, куда то Я просто грубо говоря, что 10 месяцев. Реально просто вот, вот, такой вот Иди туда, принеси тоже на Справа в том, что если мы за справа, вот там, есть есть то нюансы. Разумеется, мы у тебя жизнь как бы уже Почему не установлено это? Я говорю, что пропал. не ei , kõik selgelt .